Кстати, хочу сказать, что на Стивена письма ответил один сенатор. Трамп не ответил. Второй сенатор прислал, типа, спасибо за, за контакт, что-то такое. Ну, короче, типа, отъебись, вот так это звучит. Представитель в Конгрессе от, от Джорджии тоже ничего не ответил, а один из сенаторов ответил. Я, короче, прочитала, это думаю надо буду вам прочитать и потом прихожу в свою школу но опять же на вот эти разговорные курсы и наша учительница что там она в тему там показывала и рассказывает рафаэль уорнок рафаэль уорнок блин что такое знакомое а вверху из рафаэля уорнок она это сенатор и она ну она за него рассказывала что он из Джорджии и он этот э... Он священник. Ну, бывший, наверное, священник. А я говорю, боже, говорю, у меня письмо от него есть. И рассказала, что мой муж написал письма туда-то, туда-то. И получил ответ от этого Рафаэля Орнака. А учительница говорит, а можно я прочитаю? Но ну, я говорю, там очень длинное письмо. Она говорит, ничего страшного. Ну, она не все читала там чуть-чуть. И она зачитала это письмо, все слухали. А там, а там так сказано, что типа он там высказался, что я типа молюсь за что-то, я молюсь за Украину, что-то такое. Ну, я думаю, это такая, ну, пустые слова, знаете, ну, красивые слова. Она говорит, нет, он священник, если он это написал, то скорее всего в этой церкви, к которой он привязан, то, скорее всего, ну, прихожане вот это, ну, молятся за Украину. Вот как я, когда была в Калифорнии, они там вот у них идет место, и они там выделяют там пять минут молитве там за мир во всем мире, и вот Украина звучит. И, ну, скорее всего, что и этот Рафаэль Уорнок тоже, ну, его прихожане молятся. Я, когда приду домой, я вам прочту это письмо потом там, знаете, ну, наши соседи, они ну, надспехались, а, короче, там были комментарии. Я тут поставляю эти комментарии, бо я там некоторые скриншоты сделала. Ну, потому что им непонятно, что я це, Ну, Просто гражданин взял, написал президенту, сенатору, как, типа, как это, ну, ну для соседей это непонятно. Вот. А я хочу прочитать, что вот вам непонятно, вы там ржали, а сенатор прям... Ну, понятно, что это не сенатор лично писал, понятно, что у него есть секретари. И, скорее всего, секретарь написал ответ гражданину страны. Стивен, как гражданин своей страны, высказал свою позицию, высказал свое желание. И вы можете направить эти официальные адреса, вы можете направлять любые письма со своими там, пожеланиями, со своими жалобами на эти адреса. И эти письма читаются. Ну, понятно, что на все отвечаются, но, видите, Стивену ответили.